вставай, Соня. Фил, веду-к у тебя ни к черту. Твоя дикая кошечка снова всю ночь резвилась. Рассказывай, старик, и одень штаны. Можно и так сказать. Почти. Это не то, о чем ты подумала. Я просто провожу защиту важного свидетеля, вот и все. Поверь мне, крошка. Я тебя ненавижу! Малышка, я говорю тебе правду. Я просто защищаю ее. А сейчас я собирался принять душ. Прекрати! Хватит! О, мужик, а ты бы не мог придумать что-то более правдоподобное? Тебе смешно, а мне не до шуток. Она, похоже, улетела к родителям в Мотор-Сити. Ладно тебе, хватит ныть. Нам нужно сегодня протежировать одного желторотика. Так значит, это ты, Джейми. Как там дальше? Филипс, сэр. Расслабься, мы же все свои. Зови меня просто Грант. А это хмурая морда Фил. Так точно, сэр. Окей, Грант. Вот молодец. Поехали в патруль. Фил, ты за рулем. Так что у нас за дело сегодня? Какой-то гаитянский придурок отказывается подчиняться закону. Нашему закону. Не платит налоги. Вот сволочь. Джонсон хочет, чтобы мы преподали ему урок. За все эти годы я задаюсь лишь одним вопросом. Какого черта эти куски дерьма с этих грязных улиц надеются на то, что мы закроем глаза? Не знаю, Фил. Возможно, они верят в чудеса. Джейми, а ты что думаешь? Вливайся в компанию. У меня идей нет. Но то, что они делают, явно нужно пресекать. Налоги нужно платить. Ты наш, чувак, ты наш. Ну что, ребята, готовы? Тебе не уйти, ты кусок гаитянского дерьма. Вот ты и попался, ублюдок. Пощади, я уже выплачу. Поздно, приду. А это я заберу себе. Грант, сэр, почему вы это сделали? Что я сделал?
Убили его и забрали наркотики себе? Нам нужно вызвать скорую и прочее. Действовать по инструкции. Забей на это. Хочешь свою долю? Нет, я напишу на вас рапорт. Вы ничем не лучше всех этих бандитов. Отдохни-ка здесь. А если хотя бы кому-то расскажешь о том, что здесь увидел, я трахну твою мать пулей из моего магнума. Ты меня понял, ублюдок? Погнали.
Thank you.